Звичайно, що найболючіше питання це газове і довкола газового питання, по суті, побудована українська політика. Звичайно, російська політика побудована на іншій ідеології. Росія хоче бачити Україну в колі своїх дуже таких близьких, але молодших партнерів. Україна була на цій зустрічі. Не молодшим партнером, а рівнозначним. Принаймні на цьому наполягала, скажімо, делегація з двох перших осіб в той час, коли ці всі протокольні моменти, коли президент з президентом і переговори прем'єр з прем'єром, Україна дотрималась дуже чітко і в цьому сенсі вона виглядала ну, таким. Впевненим переговорником. Я думаю, впевненості Україні додає зрозуміла позиція по стосунках з Євросоюзом. Україна має свій зовсім інший потенціал, і мені здається, для керівництва Росії нинішній статус України навіть може бути цікавим, бо така впевнена в собі Україна. против которой Россия может застосовувати газовую риску, она э, выглядит таким хлопчиком для биття э, ну, в очах российских лидеров, э, саме э, э, по отношению к э, молодших партнерів по ОДКБ. Ключевой, конечно же, вопрос – это вопрос цен на газ на следующий год. Потому что сейчас Украина подает бюджет, исходя из достаточно высокой цены ну, хочется иметь справедливый уровень, потому что, например, сегодня Германия платит в районе 435 долларов за тысячу кубометров газа на границе Германии. А Украина платит на границе Украины по факту почти 15, 515 долларов за минусом 100 долларов харьковской скидки. Ну, как бы скидки, когда мы что-то отдали России. Просто Традиционно Россия, конечно же, вот тот формат, в котором она строит свое сотрудничество, например, с Белоруссией, нашим северным соседом, она дает временную скидку, а забирает потом долгосрочные контракты. Ключевой посыл, который, с которым идет Украина к России, мы готовы рассматривать вопрос сотрудничества в газотранспортной сфере, то есть допустить создание Европейского газотранспортного консорциума вместе с Европой, вместе с Россией на приоритетных началах, это вопрос не только транспортировки, но и хранения газа. Это то, чего нет, например, у России в части Южного, Северного потока. Там есть только транспортные мощности. Да, они идут в обход Украины, но только транспорт. А хранение газа до 35 миллиардов кубометров газа, этого нет. Это достаточно уникальные на самом деле вещи. Ну, и этим мы можем и гордиться, и торговаться. И Украина готова допустить сюда Россию, но в обмен только на долгосрочный контракт. Новый долгосрочный контракт, безо всяких скидочек на, на один квартал или на один год даже. Тот же вопрос э зоны свободной торговли с Россией, естественно, обсуждался. И это то, э что предлагает купить Украине Россия э – Украина как член ВТО имеет право вступить в зону свободной торговли, но не просто так, а на правилах, опять же, ВТО. Обсуждался вопрос, конечно же, и европейских соглашений, потому что Украина готова фактически подписывать соглашение о свободной торговле с Европейским Союзом. Там есть политические вопросы, но я думаю, что они будут сняты, и все-таки в первую очередь, конечно же, всех интересует экономика и деньги, а во вторую очередь уже политика.